Всем привет! Рад приветствовать вас на нашем канале. Сегодня у нас на повестке дня форсунки Continental ваговские 1.6 TDI. Жалоба клиента — это недостаточная тяга, неустойчивая работа и стук форсунок. Первоочередной этап проверки — это проверка на стенде. Для этого устанавливаем форсунку на стенд. Подключаем подачу топлива. Обратный слив. И разъем форсунки. Далее выбираем необходимый каталожный номер форсунки. И запускаем тестирование. После того, как все этапы тестирования пройдены, анализируем результаты. Максимальная подача топлива. У нас недостаток подачи. Режим средних подач. Так же само у нас маленькие подачи. Предпрыск. Очень мало предпрыска и холостой ход. Так же само недостача по холостому ходу. Вывод: данная форсунка подлежит ремонту. Устанавливаем форсунку в стапель и приступаем к ее разбору. Первоначально откручиваем пьезоэлемент форсунки. Все мелкие детали помещаем в специальную сетку для мойки в ультразвуковой ванне. Откручиваем клапан форсунки. Теперь откручиваем гайку распылителя форсунки. Снимаем проставку. Вытягиваем шток. Данная форсунка полностью разобрана и готова для помещения в ультразвуковую ванну. После очистки деталей форсунки в ультразвуковой ванне начинаем сборку форсунки. Для этого закрепляем корпус форсунки в стапеле и начинаем сборку. Устанавливаем клапан форсунки. Производим затяжку гайки клапана форсунки с помощью динамометрического ключа.
Далее устанавливаем пьезоэлемент с замененным уплотнительным кольцом. Слегка подтягиваем пьезоэлемент. Дальнейшая регулировка зазора будет выставляться с помощью прибора Кристина Пьезо. Устанавливаем шток корпуса форсунки. Пружину подпора иглы. Проставку. Новый распылитель. И гайку распылителя. Затяжку гайки распылителя также производим с помощью динамометрического ключа. Форсунка готова к регулировке. После того, как мы собрали форсунку, производим настройку зазора пьезоэлементов форсунки с помощью прибора Кристина Пьезо. Для этого подключаем подачу воздуха к обратке и к подаче форсунки. И с помощью расходомера воздуха и подачи напряжения выставляем необходимый пьезозазор. Затяжку также производим с помощью динамометрического ключа. После того, как мы отрегулировали форсунку с помощью прибора Кристина Пьезо, мы устанавливаем ее на стенд для проверки ее характеристик. Данная форсунка уже была нами откатана, она прошла все пункты тест-плана, и ее можно снимать со стенда, распечатывать результат с новыми кодами и передавать заказчику.